Какое самое высокое дерево в мире? Гиперион. Для чего у березы растут сережки? Для размножения. Сколько будет 2 плюс 2 умножить на 2 разделить на 2? 4. Какое дерево невозможно срубить с помощью топора? Береза Шмидта. Сколько лет самой старой ели? 9550. Чем отличается елка от ели? Ничем. Благодаря кому елка стала символом